Здесь мне становится очень уютно. Я, похоже, уже окончательно обосновываюсь. Правда? Смотри. Да. Привет, ребята. Нет, нам не обязательно. Хочешь, чтобы я... Я говорил в этом шоу, в котором он активно и постоянно участвовал. Конечно. Тогда не стесняйся, представься. Привет. Я Джек. Спасибо, что пришел на шоу Оззи. Я Пиклз. Я Пиклз. Наверное, все сейчас смотрят, насколько твое... Имя. Я Келли. Это Келли, Шерон, Джек Оззи и Ай. и Элвис. Элвис и Пиклзлес. Устраивайся поудобнее, Элвис. Только про животных. Я знаю. Ну, это уместно, что собаки здесь, потому что в этом эпизоде много собак, собачьих монтажей. Кажется, что с тем, как Келли и Джек сходят с ума и появляется все больше собачьих моментов, они просто думали, чем бы нам заполнить это время, пока ты выздоравливаешь и приходишь в себя. И это так. Если вы, ребята, не сходите с ума, то тогда собаки сходят. Пойдем туда назад, он там что-то неразборчиво. Оказывается, собаки лают где-то в час ночи или что-то вроде того. Он ничего с этим делать не собирается, но просто хочет нам сообщить. Это же, блин, собака. Посмотри, как моя чертова собака лает. Что ты ожидаешь от собаки, чтобы она молчала? Забавно, что наш сосед здесь постоянно жалуется на громкий лай собаки. Это тот самый сосед из ветчины? Нет, постоянно. Так ли это? Нет. Нет, другой. Да, я думаю, это был сосед сзади, который жаловался. О, ну ты говоришь, Оззи, их собаки тоже все время лаяли. Я не помню. Ага. В этом клипе вы говорите, что мы тоже лаем. Что они должны делать? Мяу. Ну извините, что клип такой короткий. Ага. Way to go, Эми. Блять, вот и все. Ага. Это было похоже на немного холодный open. Хорошо. Как называется эта серия? Мяу означает нет, это плохо. Джейсон. О, господи, дилдо. Курицу. Посмотрите на курицу. Разве она не прекрасна? Просто смешно, насколько она прекрасна. Как ты держишь ее словно маленького ребенка? Почему? Она собака. Но я люблю ее как ребенка. Однажды ты познаешь любовь, когда найдешь курицу. Ага. Еще одна история. Это для того, чтобы моя жертва почувствовала боль.